Вот такой вот X3 2017 года была произведена замена двигателя с 2015 года X3, N20 двигатель. Так, в двух словах немножко отойду от темы. Про движок. Значит, привезли такой двигатель N20. Это его оригинальный стуканувший двигатель. Там такое чувство, что кто-то закинул пару болтиков туда в этот, где у нас шатуны, и оно там так барабанит, что при заводке я думал, что просто сейчас все развалится, раздолбает этот блок. У человека была проблема по масляной помпе, они ничего не делали, ездили, и в итоге привело к чему, что привело. Значит, что хотел сказать, это у нас 17-й год N20, там был, получается, установили 15-й год N20, и на одном коннекторе был у нас обрезан проводочек на том двигателе, который я хотел установить, и решили поменять отсюда, соответственно, проводку с этого двигателя взять на тот установить, но, как оказалось, на датчике коленвала не подходит коннектор. Решили поменять сами датчики коленвала, а они оказываются другие, хотя двигатель, блин, один и тот же. Пришлось отрезать просто коннектор и уже соединить на тот установленный двигатель от этой проводки. Установили движок, но двигатель у нас не стартует, ничего не делает. У нас нету связи с PCM, нету связи с коробкой. Сейчас немножко зайду. Пишет Transmission Malfunction. Transmission вообще ничего не показывает. Сразу полез туда, посмотрел коннектор на коробку, но там у нас все хорошо. В принципе, он не снимался. И вот такие вот у нас ошибочки. Что у нас есть? Проблема Memory Enterized RCU. И это в DMI. Это у нас мозги двигателя. И у нас нету связи с ним. Вот communication not possible with engine electronics. И заходишь туда, нету никаких, нету параметров вообще, не заходит в блок двигателя. Также у нас коробка нету, по стабилизации какие-то ошибки, много-много, по спидометру много-много. Короче, много очень у нас ошибок. Начал я вчера тут немножко ковырять. Сейчас выключу зажигание, чтобы аккумулятор. Насос, кстати, зажигание выключено, насос работает сам по себе. И тут я предположил, что может быть у нас проводка все-таки другая, но у нас что идет к блоку от кузова, получается, где этот провод? Вот этот провод, это родной, вот он. Вот включился насос, хотя у нас выключен. Вот это провода у нас идут от кузова, от машины, и они здесь и были. В принципе, мы их вообще даже не снимали, он так и висел. Значит, что еще? Полазил чуть-чуть, посмотрел и смотрю, что тут масса у нас, вот эта вот масса, как раз таки она вот идет на этот провод, на коробку, на все, и она прикручена вот сюда к мозгам. Если мы берем наш тестер, ставим на прозвоночку, на ground. Так, подцепил тестер на массу, ставим на рампу, слышим звук. Блин. Так, слышим, что у нас есть тут масса, а на этих частях у нас массы нету. И вот сюда вот на этот провод как раз он должен куда крепиться, еще не знаю. Надо посмотреть, если не туда засунули его. И у него должна быть масса. То есть, вот это кидается на массу. А здесь на этой платформе нету массы совершенно. Сейчас я вот смотрю. Она прикручена у нас. Она у нас прикручена на manifold, intake manifold. А это пластиковый, он вообще никак не касается кузова. Да, и у меня были мысли, конечно, начинать сразу проверять питание. Вот тут у нас реле идет. Позитив получается, который дает питание. То есть сначала отсюда смотреть.
Ну, сначала посмотрел вот на эту массу. И она мне показалась подозрительной. Я думаю, что в этом проблема. Потому что машина сама заехала своим ходом на подъемник со стучащим двигателем. А тут установили движок, и такая вот беда. Ладно, сейчас будем закидывать массу. Так, все, подкинули ту массу. Где-то она там далеко. Я сам не вижу, где она там внизу цепляется. Где-то там на блок. Именно на блок двигателя. Просто смотреть обшивки. Включил зажигание, сразу же пи появилась. Сразу же здесь загорелось все. А это уже у нас хорошие новости. Сейчас мы выбиваем ошибки, посмотрим, что у нас тут останется. Так, ну вот осталось один только Junction Box Electronics. Ошибка какая-то AUC Sensor, Internal Sensor Fault. Все, больше у нас ничего не осталось. Пожалуйста. И движочек у нас завелся. Блин. Один провод. А столько было много мыслей, а. Ну ладно. Что-то у нас там свистит, как ролик какой-то или что. Я не думал записывать этот вообще ролик. Я имею в виду про замену двигателя. Это стандартная процедура замены двигателя. Выкидывали, кстати, через верх. Очень легко достается. Двухлитровый этот движок. Места вообще полно. Очень классно сейчас в этом плане. Ну, на этом, в принципе, все. Хотел показать. Я не думал, честно, что это будет уже конкретно решено с массой, но меня это обрадовало. Не хочу больше ковыряться. Нет времени на все это. Двигатель работает хорошо. В салоне он оказался, что он лучше работает. Какой-то есть такой немножко металлический звучок. Да, слышно, видно будет на камеру или нет. Пускай поработает, нагреется. А там уже посмотрим. Ну, в принципе, на этом